Слава Украине, привет всем от Полонского. Похоже, что на России вдохновились некоторыми идеями Трампа по международным переименованиям. Еще раз подчеркну, то, что переименовываются географические названия внутри одного государства, это личное дело каждого государства, и тут такое, это никого не интересует. Что же касается Соединенных Штатов Америки, мы прекрасно знаем, что Трамп переименовал залив, Мексиканский залив, залив имени Трампа. Ой, извините меня, залив Америки. Хотя лучше действительно в Трампа переименовал. Да, было бы да. Вот, но, значит, в Госдурке посмотрели на Трампа и говорят, там мы что же тут сейчас хотим переименовать? И, значит, короче говоря, и тут Остапов понесло. Они хотят теперь сразу два переименования сделать, значит, абсолютно шизоидных. Первое, это хотят переименовать Черное море в Русское море. Ну что возьмешь больных людей? Какое русское? Русское ворованное название от слова Русь, к которому нынешняя Россия вообще никаким боком не имеет отношения. Просто ворованное название. Так они мало что свою страну обозвали Россией ворованной. Так еще и хотят Черное море переобозвать. Ну, правда, как на это посмотрят Болгария, Украина, Грузия та же, да, Турция, Румыния. Это их мало интересует. Ну, больные люди. Вот, что тут можно сказать, кроме слова больные. Это им еще показалось мало. И они теперь хотят переименовать Финский залив в Санкт-Петербургский залив. Вообще охренеть можно. Охренеть просто-напросто. Теперь залив будет Санкт-Петербургский. Во-первых, язык сломать можно, да? Вот. Во-вторых, при этом финны с эстонцами просто покрутили у виска, сказали, ну что с них возьмешь? Что возьмешь с людей, у которых президент Пуйло, а патриарх Гундяй, Мишка Япончик, да? Конечно, у них и Финский залив может быть Санкт-Петербургским, да, и Собчак красавица, то есть, да, и Кабаева первая леди, но это не точно, да. Вот, то есть такое, больные немножечко. Но при всем при этом, если они переименовывают Санкт-Петербургский Финский залив, например, то это, ребятки, очень такое предзнаменование. Значит, их надо в этом заливе и закрыть. Ведь, смотрите, был помните, у них был хан Петр, который, значит, прорубил, как он говорил, окно в Европу, прорубил. А вот этот Володька Мелкий, который там бегает по Кремлю, Пуйло, он его, значит, закрыл это окно в Европу. И вот там же вот закрытым окном, собственно говоря, можно и перекрыть этот Финский залив, пускай они в этой луже там ковыряются у себя в Финском заливе. Точнее, извините, это уже будет Санкт-Петербургский залив, да, и пускай вот и в этом болоте там и плавают. Вот. И, кстати, да, мне что понравилось, что, как оказалось, поляки уже переименовали дурацкое название, есть такое Калининград, да, по имени абсолютно мерзкой личности Калинина. Кто помнит, был такой всесоюзный староста, абсолютно беспринципный слизняк. Вот о нем можно там много роликов, я думаю, что многие читали, знают, да, чего это, так сказать, товарищ стоил, но они по его имени назвали немецкий Кёнигсберг. Вот. А поляки говорят, что это наш город, Крулевец, например. У него еще, кстати, какое-то есть литовское название. Поэтому я бы, например, пользуясь вот этой аналогией, переименовал бы вообще все, что там есть. Россию в Московию, потому что сами прекрасно знаем, что название Россия никакое отношение к России не имеет. Вот. То есть это будет Московия, с границами, соответственно, Московской области. Но всех остальных распустить по домам. Хватит сидеть, значит, под этим ярмом. Башкирия в одну сторону, Татарстан в другую. Якутия в третью. Будет Тунгусская национальная республика вместе с Тунгусским метеоритом. Вот. А Хутин Пуйло.